Будем начинать собрание. Слава Богу, Иисус на троне. Амин. Как бы ни было, знаете, погода, стихии, там, зима, снег, лед, все, Иисус остается Господом. И Он все еще на троне. Амин. Что бы ни случилось, Иисус Господь. И Он царствует. Что бы ни случилось, Иисус царствует. Амин. Амин. Слава Богу. И будем молиться. Давайте встанем. Начнем наше собрание, будем молиться. Аллилуйя, Господь Бог, спасибо Тебе. Драгоценный Бог, мы превозносим Тебя на этом месте. Иисус, Ты наш Бог. Иисус, Ты наш Спаситель. Господь, мы благодарим Тебя за Твою милость и за Твою благодать. Мы благодарим Тебя, Господи Боже, что Ты сегодня здесь среди нас. Ибо Твое Слово, Господь, говорит, где двое или трое собраны во имя Мое, Я там среди них. Господь, мы верим этому Слову. Точно так же, как мы верим, что мы имеем спасение, точно так же, как мы верим, что наши грехи прощены. Потому что все это в Твоем Слове. И веря одно, мы не можем не верить в другое. Поэтому, исходя из этого, мы также верим, что Ты здесь среди нас. Ты здесь среди нас. Мы говорим спасибо Тебе. Господь, мы просим, чтобы Ты наполнил нас своей любовью. Мы просим Тебя, драгоценный Бог, чтобы Ты наполнил нас своей благодатью, своей благостью. Мы просим Тебя, Господь, чтобы Ты был среди нас. Мы просим Тебя, Господь, чтобы Ты касался наших сердца, чтобы Ты наполнял нас миром Своим, благостью, чтобы Ты наполнял нас, Господь, любовью Твоей, чтобы Ты наполнял нас, Господь, Духом Святым. Мы благодарим Тебя. Мы отдаем этот день Тебе, Господи Боже. Мы отдаем это собрание Тебе. Мы отдаем это собрание Тебе, Господь Бог. Мы отдаем это собрание Тебе, Господи Боже. Мы отдаем это собрание Тебе. Господь, мы пришли с открытыми сердцами. И я молюсь, я прошу, Дух Святой, говори к нам сегодня. Говори нам, учи нас, наставляй нас, чтобы мы могли укрепляться в нашей вере, в нашем доверии Тебе, возрастать, Господь Божий, в познании Тебя. Иисус, Ты есть центр Библии. Ты центральная фигура Библии, Иисус Христос. Вся Библия о Тебе говорит, Господь. И в этой церкви Ты самый важный. Ты главный, Иисус Христос. Ты главный Спаситель. Ты самый важный в этой церкви. Иисус Христос. Мы отдаем Тебе честь. Мы отдаем Тебе честь, Господь. Мы отдаем Тебе честь. Спасибо Тебе. Мы любим Тебя, Господь Иисус. Спасибо Тебе, Господь. Благодарим за спасение людей. Благодарим за возвращение к тех, которые отступили. Причины разные, Господь Бог. Но если сердцами своими они уже стали далеко от Тебя, Господь, мы молимся, чтобы по Твоей милости, Господь Бог, пришло покаяние. И чтобы эти люди Божьи нашли себе семьи, нашли себе церкви, в которых, Божьи, они смогут быть частью, они смогут служить Тебе, Господи Божий. Благодарим и славим Твое имя. Аллилуйя. Спасибо Тебе. Во имя Иисуса Христа. Амин. Амин. Слава Богу. Аллилуйя. Душа Господа, слава душа, имя святое Его.
настает, новый день приходит. Время опять хвалу воздать за все, что ты мне дал, и за каждый новый вдох мой. Я буду петь и на закате дня. Славь, душа Господа, славь, душа, имя святое Его, святое, Ему как никогда. Пой, душа, благослови Господа, благослови, славь, душа Господа, славь, душа, имя святое Его. Твое, Господь, пой Ему как никогда. Пой, душа, благослови Господа. Велик в любви и даешь мне милость. Ты справедлив, но так благ ко мне. За все твои дела я хочу прославить. Что петь тебе есть 10 000 причин. Славь, душа Господа, славь, душа, имя святое Его. Пой Ему как никогда. Пой, душа, благослови Господа. Славь, душа, славь, душа Господа, славь, душа, имя святое Его. Пой Ему как никогда. Пой, душа, благослови Господа. И когда мои силы иссякнут на закате дней, когда время придет, душа моя тебя да будет славить больше, чем даже 10 000 лет. Душа Господа, славь, душа, имя святое Его. Пой Ему как никогда. Пой, душа, благослови Господа. Господь, мы прославляем Твое святое имя. Мы превозносим Тебя, наш Бог и наш Царь. Ты святой, Ты великий, Ты один достоин всей славы, всей хвалы. Мы превозносим Тебя, наш Бог и наш Царь. Господь, слава Тебе. Слава Тебе. Мы поклоняемся Тебе, Господь. Вся хвала для Тебя единого Бога, для Царя царей, для нашего Спасителя, для нашего Освободителя, для нашего Целителя, для нашего Господа. Вся хвала в этом зале сейчас для Тебя, Бог. Мы поклоняемся Тебе, мы превозносим Тебя, мы воздаем Тебе славу, мы воздаем Тебе честь, мы воздаем Тебе благодарение наших сердец, Господь. Мы славим Тебя, о, Господь. Мы славим Тебя, Бог.
Наша душа славит Тебя, наш Царь. Наш дух превозносит Тебя, Отец. Слава Тебе. Аллилуйя. Ты достоин. Ты один достоин, Бог. Ты один достоин, Царь. О, Бог, слава Тебе. Хвала Тебе. Иисус, люблю Тебя, люблю Тебя. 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 Скажи ему сейчас: Иисус, люблю Тебя. Может быть, ты никогда не говорил эти слова Иисусу. Скажи: Иисус, люблю Тебя, люблю Тебя. Иисус, люблю Тебя, люблю Тебя. Иисус, люблю Тебя, Люблю Тебя, Иисус, люблю Тебя, люблю Тебя. Аллилуйя, Господь Иисус. Alléluia Seigneur Jésus. Аллилуйя, мы прославляем Тебя. Alléluia Seigneur, nous Мы t'élevons. прославляем Твое имя, Господь Иисус. Мы возвеличиваем Тебя. Nous élevons tes noms, nous t'élevons Ты Seigneur. благий, Ты прекрасен. Tu es bon, tu es merveilleux. Иисус, на самом деле мы любим Тебя. Jésus, nous t'aimons en vérité. Мы любим Тебя, Иисус. Nous t'aimons Jésus. Мы любим Тебя, Господь. Nous t'aimons Seigneur. Привлекай нас дальше и больше. Attire-nous vers toi de plus en plus. Привлекай нас к себе больше и больше. Attire-nous envers toi de plus en Потому что мы plus. хотим еще больше Тебя любить. Nous voulons encore t'aimer plus. Спасибо Тебе, Господь. Nous te remercions Seigneur. Благодарим за Твое присутствие. Nous te remercions pour ta présence. Благодарим, что Ты Nous здесь. te remercions parce que tu es parmi nous. Спасибо Тебе. Merci Seigneur. Во имя Отца Au nom du Père и Сына и Духа Святого. et Аминь. du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Аминь. Amen. Дайте Богу большую славу. Applaudissons pour lui. Аллилуйя, Иисус. Аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя. Аминь. Слава Богу. Gloire à Dieu. Я рад приветствовать каждого из вас на этом месте. Je suis très fier de saluer chacun d'entre vous dans cet endroit. И это Дом Божий. C'est la maison de Dieu. И прежде всего это Дом Божий на самом деле. Avant tout, c'est d'abord la maison de Dieu. Аминь. Amen. Поэтому мы, братья и сестры, собираемся для того, чтобы принимать от Бога Слово. Voilà pourquoi nous, frères et sœurs, on se réunit ici pour recevoir la parole de la part du Seigneur. И я верю, что у Бога есть что тебе сказать, что есть что мне сказать. Et je crois que le Seigneur a quelque chose à te dire et il a quelque chose à me dire également. У Бога всегда есть что нам говорить. Le Seigneur a toujours quelque chose à nous dire. Просто иногда мы не на той волне подключены. Seulement parfois nous ne sommes pas dans, Не на ту волну, правильно сказать, да. nous ne sommes pas dans les mêmes ondes que le Seigneur. Поэтому иногда, как бы Бог говорит, мы настроили себя на другую совсем волну. Et parfois le Seigneur nous parle, mais nous sommes sur une autre onde. И поэтому мы не можем услышать то, что Он хочет нам сказать. Et voilà pourquoi nous ne pouvons pas entendre ce qu'il veut nous dire. Но Бог говорит. Mais le Seigneur parle. Аминь. Amen. Бог и поныне говорит своему Et народу. jusqu'à présent, le Seigneur parle à son peuple. И буду с вами делиться словом из Библии, словом от Бога. Je vais partager avec vous la parole de la Bible, la parole de la part du Seigneur. И название того слова, о чем я буду с вами делиться, Le thème de la parole que je vais partager avec vous aujourd'hui, вокруг креста. tour de la croix. Аминь. Amen. Вокруг креста. Autour de la croix. Мы должны понимать одно. Крест – это просто символ, который нам сейчас оставлен. Nous devrons comprendre une chose, la croix, c'est le symbole qui nous est resté. Мы не поклоняемся кресту. Нет, мы не поклоняемся кресту, но мы признаем, Mais nous reconnaissons что крест
это символ христианства. et que la croix, c'est le symbole du christianisme. Amen. Amen. Вокруг креста. Autour de la croix. Есть такая прекрасная история в Библии. Il y a une merveilleuse histoire dans la Bible. Давайте мы с вами откроем Евангелие от Иоанна, 3 главу. Nous allons ouvrir avec vous l'évangile de Jean, le chapitre 3. И я прочту то, что Библия говорит нам здесь. Je vais lire ce que la Bible déclare ici. Это разговор Иисуса с Никодимом. C'est l'entretien de Jésus avec Nicodème. С 8 стиха. Je lis à partir du verset 8. Написано здесь. Дух дышит где хочет, и голос его слышишь, а не знаешь, откуда приходит и куда уходит. Так бывает со всяким рожденным от Духа. Le vent souffle où il veut, et tu entends le bruit, mais tu ne sais d'où il vient ni où il va. Il en est ainsi de tout homme qui est né de l'esprit. Никодим сказал ему в ответ, как это может быть? Nicodème lui dit, comment cela peut-il se faire? Иисус отвечал и сказал ему, ты учитель Израилев, и этого ли не знаешь? Jésus lui répondit, tu es le docteur d'Israël, tu ne sais pas ces choses? Истинно, истинно говорю тебе. Мы говорим о том, что знаем, и свидетельствуем о том, что видели, а вы свидетельства нашего не принимаете. En vérité, je te le dis, nous disons ce que nous savons, et nous rendons témoignage de ce que nous avons vu. Et vous ne recevez pas notre témoignage. Если я сказал вам о земном, и вы не верите, как поверите, если буду говорить вам о небесном? Si vous ne croyez pas quand je vous ai parlé des choses terrestres, comment croirez-vous quand je vous parlerai des choses célestes? Никто не восходил на небо, как только шедший с небес, Сын человеческий, сущий на небесах. Personne n'est monté au ciel, si ce n'est celui qui est descendu du ciel, le Fils de l'homme qui est dans le ciel. И как Моисей вознес змею в пустыне, так должно вознесено быть Сыну человеческому, дабы всякий, верующий в Него, не погиб, но имел жизнь вечную. Comme Moïse éleva le serpent dans le désert, il faut de même que le Fils de l'homme soit élevé, afin que quiconque croit en lui ait la vie éternelle. Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий, верующий в Него, не погиб, но имел жизнь вечную. Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin quiconque qui croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Амен. Amen. Амен. Итак, Амен. это разговор Иисуса с Никодимом. Ça, c'est l'entretien entre Jésus et Nicodème. Никодим это был учитель в то время. Nicodème était un sacrificateur en ce temps-là. И Иисус говорит ему, я некоторые вещи тебе просто говорю о каких-то земных вещах. Jésus lui dit que je te parle de certaines choses qui sont terrestres. Я вижу, что ты не понимаешь. Je vois que tu ne comprends pas. А как, если я начну тебе говорить о том, что там находится небо? Mais si je commence à te parler des choses qui sont célestes, comment tu vas les comprendre? И потом он переходит и приводит пример из Ветхого Завета, Et là, il prend un exemple de l'Ancien Testament. когда Quand израильский народ, они пришли в одно место, le peuple hébreu venu dans un seul endroit, и написано эту историю в книга Числа 21. il est écrit, cette histoire s'est écrite dans le livre de Nombre, le chapitre 21. И они огорчили Господа, они нарушили Божьи заповеди. Et le peuple d'Israël, en ce temps, n'avait pas écouté le Seigneur, ils sont partis contre les principes du И Seigneur. были ядовитые змеи, которые вышли. Et il y avait des serpents venimeux qui étaient sortis. И ядовитые змеи, они начали просто жалить людей. И пришла смерть, то есть смерть начала наступать в стане.
et les serpents venimeux commençaient à mordre les gens et il y a eu la mort qui est venue au milieu de ce peuple. И люди прибежали к Моисею. Et les gens... Моисей, что нам делать? Moïse, qu'est-ce que nous devons Люди faire? умирают, дети умирают. Что делать? Как быть? Les gens meurent, les enfants meurent. Qu'est-ce que nous devons faire? И Бог сказал Моисею, Et le Seigneur a dit à Moïse, возьми шест и Prends ton подними змею медный, зилой. Et- И всякий, кто будет не просто смотреть, с верою смотреть на эту змею, тот не умрет от этих укусов. Et le Seigneur lui dit, fais un serpent que tu mettras sur la perche et soulève-le. Quiconque va regarder envers ce serpent, il ne va pas mourir. Не просто смотреть с верою. Pas juste regarder, le regarder avec la foi. Знать, о чем речь шла. Vous savez de quoi on parlait ici? Независимо, где мог находиться человек. Il n'y a pas la différence où pouvait se trouver cette personne, Возле шеста, qu'il se soit à côté, 3 метра, qu'il soit à 3 mètres, 100 метров, И soit à 100 нет метров, разницы. il n'y a pas la Важно, если его глаза смогли посмотреть, если глаза смогли бы увидеть змею. Ce qui est important, si ses yeux pouvaient voir ce serpent qui était perché, Амен. amen. Важно было увидеть Ce qui est змею. important, c'est de voir le serpent. Это уже был образ того спасения, который Бог уже хотел приготовить для нас вновь в будущем. Et c'était l'image du fait que le Seigneur allait nous sauver, Потому что все мы parce que tout un chacun de nous, ходим по своим путям. et nous marchons selon nos voies. Или же ходили. Ou bien nous marchons par le passé. Нет разницы, но мы живем так, то есть прошлое у нас у всех очень богатое прошлое. В Il n'y a pas кавычках, la богатое. différence comment nous marchons, mais chacun de nous a un passé qui est riche. И каждый из нас в какой-то сфере уже где-то был ужален. Et chacun d'entre nous, dans un des sphères de sa vie, a été déjà mordu par un serpent. Эти ядовитые змеи, они жалили нас, кто в какой сфере. Кто в сфере семьи, в сфере детей, в сфере образования, в сфере финансов. То есть эти ядовитые, они жалят нас. Et vous savez, ces serpents venimeux nous ont déjà mordus quelque part, que ce soit dans la sphère de la famille, que ce soit au niveau de l'éducation ou bien au niveau des finances. И мы ходим, мы ищем решение, как же быть. Et nous marchons, nous recherchons la solution. Comment faire? Так как мы люди, так скажем, существа разумные, Comme nous sommes des personnes qui avons la conscience, мысль о Боге это в последнюю очередь приходит. l'idée par rapport au Seigneur vient toujours à la dernière minute. Обычно мы пытаемся своими силами все решить. Avant, nous essayons d'abord de résoudre nous-mêmes par rapport avec nos forces. Но когда эти люди Mais quand ces personnes, увидели, что смерть наступала и прогрессировала, et quand ils ont vu qu'il y avait la mort qui était au milieu d'eux, que la mort progressait, они пришли к Моисею, Ils сказали, sont venus. что делать? vers Moïse, ils ont dit qu'est-ce qu'on doit faire? Бог сказал Моисею, есть решение. Le Seigneur a dit à Moïse, il y a une solution. У Бога всегда есть решение. Le Seigneur a toujours une solution. Никогда не будет так, что ты зашел Бога врасплох. Ça ne peut pas se passer que tu apportes le Seigneur vers un mur qui n'a pas une solution pour toi. Бог, теперь я посмотрю, как ты отсюда выйдешь. Et tu dis, Seigneur, maintenant je veux voir comment tu vas t'en sortir d'ici. Не, мы можем не выйти, мы, как люди. Nous comme des personnes, on ne peut pas sortir de la Но situation. у Бога всегда есть выход. Mais le Seigneur a toujours une У sortie de Бога cette situation. всегда есть выход. Le Seigneur a toujours une sortie de cette Но не всегда situation. его выход совпадает с нашим желанием. Vous savez, ce n'est pas toujours que sa sortie tombe avec ce que nous voulons. Это уже, вот то, что у Бога есть выход какой-то, есть всегда. Et ça, c'est une nuance. Oui, du fait que le Seigneur a toujours une sortie pour nous, il en a toujours. Возможно, вначале люди говорили, а зачем? Причем тут нас змей жалит, вернее, змей, и тут еще другую змею делать, мы должны на него смотреть. Его надо проклинать, змею туда, а то, что на него же смотреть. Et peut-être les gens disaient, là, il y a la mort qui est arrivée par rapport à ces serpents qui sont venimeux. Et là, on fait encore un serpent que nous devons regarder pour avoir la vie. Nous ne devons pas accepter cela. Смерть приходит через змей, а выход тоже через змей. Как это так? Et c'est comme si la mort vient au travers de ces serpents venimeux et la sortie aussi, c'est au travers du serpent que Moïse a fait. Знаете, выход, который у Бога есть, иногда не может не складываться в нашем разуме. То есть оно больше нас, оно нас просто выбивает из строя.
Vous savez, parfois la solution ou bien la sortie que le Seigneur a pour toi dans ta situation dépasse ton entendement. Но если Бог показывает тебе выход, Mais si le Seigneur te montre la sortie, знай одно. sache une chose, Ты пойдешь, ты не потеряешь в этом выходе. et que tu iras par ce chemin, tu ne vas pas te perdre. Amen. Amen. И Бог сказал, подними медную змею. Et le Seigneur lui a dit, soulève ce serpent fait d'airain. И Моисей сделал. И написано, что люди начали смотреть с верою. Et Moïse l'a fait. C'est écrit dans la Bible que les gens commençaient à regarder avec la foi. Нужна твоя вера, нужна моя вера. On a besoin de ta foi, on a besoin de ma foi. Человек мог сказать, извини, что такое смотреть, и я выздоровлю, это шутка. Et une personne peut dire, ça veut dire quoi regarder et puis avoir la bonne santé. Ça, c'est Но quoi? если человек верил и действовал, Et si la personne croyait et il a agi selon cette parole, он получал выздоровление или же исцеление. en ce moment, il recevait la santé, il devenait en bonne santé. Поэтому Иисус привел эти слова для Никодима. Voilà pourquoi Jésus a pris cet exemple dans son entretien avec Nicodème. И в конце он говорит, как Бог, почему так? Потому что Бог так возлюбил мир, что Он отдал Сына Своего. Et à la fin, il lui a dit, car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique. Бог возлюбил мир и отдал Сына. Dieu a tant aimé le monde et il a donné son Fils. Как Моисей вознес мою в пустыне, стих 14, так должно вознесено быть Сыну Человеческому, дабы всякий верующий в Него. Comme Moïse éleva le serpent dans le désert, il faut de même que le Fils de l'homme soit élevé, afin que quiconque croit en lui ait la vie éternelle. Дабы всякий верующий. Afin que quiconque croit en lui, В этом всякий, dans ce quiconque, в этом вот всякий, dans ce quiconque, есть всякий. il y a quiconque. Не Кинг-Конг, Ки-Конг. А то вы учите тут пошли дальше. Аминь. Amen. В этом всякий Dans ce quiconque, есть всякий. il y a quiconque. Только вот в этом всякий Juste pense, dans tout quiconque, есть всякий. il y a quiconque. Всякие люди, Toutes les personnes, независимо от расы, от образования, от происхождения, нет разницы. Всякий. il n'y a pas la différence par rapport à la race, par rapport à ton éducation. On a dit quiconque, tout le monde Верующий в Него. croit en lui, Дабы всякий верующий в Него не погиб. afin que quiconque croit en lui ait la vie éternelle. Не погиб. А- Не пérisse point. Il Mais périsse point. ait la vie éternelle. Чтобы они имели жизнь вечную. Аминь. Аминь. Значит, Ça veut dire, если написано, что всякий верующий в Него не погиб, et c'est écrit, afin que quiconque croit en lui qui ne périsse point. значит, если в Него не верит, можно погибнуть. Ça veut dire que si on ne croit pas en lui, on peut périr. Аминь. Amen. Просто методом исключения. Если тот, который поверит в Него, Ça veut dire que он si, не погибнет, он будет иметь жизнь вечную. ça veut dire que si celui qui croit en lui ne périsse pas, il va avoir la vie éternelle. Значит, тот, который в Него не верит, Ça veut dire que celui qui ne croit pas en lui, не я говорю об этом, c'est pas moi qui le déclare, мы читаем из Библии, nous le lisons dans la Bible. значит, есть такая вероятность, Ça veut dire qu'il y a beaucoup de chances чтобы он мог погибнуть и пойти на вечное осуждение. Ça veut dire que la personne peut mourir, il peut aller dans le jugement éternel. Но Бог никогда в прятках с нами не играет. Le Seigneur ne joue pas au jeu de cache-cache avec nous. Бог простой. Le Seigneur est simple. Он очень простой. Il est très simple. Настолько простой, что нам трудно поверить. Il est tellement simple que nous ne pouvons pas le comprendre. Нам, людям, Nous, comme des hommes, des humains, нам удобнее или же проще
C'est beaucoup plus facile pour nous Если я тебе скажу, si je te disais что вот в этой комнате там есть Бог, и там присутствие. Но только чтобы зайти, ты должен здесь. Сначала вот 3 дня постоять только стоя здесь, потом еще 1 день там облокачивайся, потом, то есть человек привык что-то делать, чтобы что-то получить. En tant qu'humain, c'est beaucoup plus facile pour moi si je te disais que dans cette chambre, le Seigneur se trouve là et là-bas il y a sa présence. Donc pour rentrer dans sa présence, il faut d'abord rester 3 jours ici ou bien il faut s'appuyer à la porte pour rentrer. Pour la personne, c'est beaucoup plus facile à le comprendre. Потому что мы как люди, мы привыкли, я должен что-то делать. Parce qu'en tant qu'humain, nous sommes habitués à ce que je dois faire quelque chose. Потому что ничего нет такого бесплатного, как говорится. Comme il est écrit, rien n'est gratuit. Как говорится, только сыр, да, в мышеловке. On dit seulement le fromage dans le cache. И то ты бесплатно зайдешь, а потом там попадешь. Il dit même si tu rentres là-bas gratuitement, et tu seras attrapé. Ничего, поэтому наш мозг, мы так создан, что мы хотим что-то делать, чтобы что-то получить, или заслужить. Voilà pourquoi notre cerveau pense que nous devons faire quelque chose ou bien nous devons mériter quelque chose. Но Бог говорит здесь, Mais le Seigneur nous déclare ici, всякий верующий в Него не погиб. il dit que quiconque croit en lui ne périsse point. Бог говорит просто о вере, не делая ничего. Le Seigneur parle seulement de la foi sans rien faire. Тебе просто нужно верить в Иисуса Христа, как Господа и Спасителя, Tu as juste besoin de croire en Jésus-Christ comme Seigneur et ton Sauveur. чтобы быть представлен к вечной жизни. Et que pourquoi tu sois exposé à la vie éternelle. Но людям это трудно. Поэтому, когда мы с кем-то разговариваем о спасении, об Иисусе Христе, Voilà pourquoi il est difficile pour les humains. Voilà pourquoi quand nous parlons de Jésus-Christ, quand nous parlons du fait que nous serons sauvés, люди ожидают, что что-то нужно будет делать. les gens attendent qu'on doit faire quelque chose. И что нужно? А ничего, просто давай помолимся. Что, так просто? Qu'est-ce qu'il faut faire? Non, il faut juste prier. Quoi? C'est aussi simple que ça? Ну, кроме молитвы, там у вас там что-то есть, там, ну, купи там какую-то что-нибудь. Ну, нету ничего. Ну, просто верь и буди молиться. Après la prière, est-ce qu'il y a quelque chose? Est-ce qu'il faut donner quelque chose? Non, il faut seulement croire et puis on va prier. Вот, человек, именно в этом мы с вами как бы ограничены. En cela, nous comme les humains, nous avons des limites. Но нам нужно понимать, что жизнь с Богом всегда строится на основании нашей веры. Nous devons comprendre avec vous que la vie avec le Seigneur se construit sur la base de notre foi. В том, что я верю, что Бог меня сотворил. Du fait que je crois que le Seigneur qui m'a créé, Я верю, что Иисус Христос был на этой земле. je crois que Jésus-Christ était sur cette terre. Он ходил по этой земле. Il a marché sur cette Он творил terre. чудеса. Il a fait des miracles. И он пошел на крест. Et il est parti sur la Его croix. пригвоздили. Et qu'on l'a cloué sur la croix. Он умер. Il est mort. Он воскрес в третий день. Il est ressuscité le И он troisième пошел на jour. небо к Отцу. Il est parti au ciel. И он обещает вернуться. Et il a promis revenir. Очень просто. C'est très simple. Но настолько просто, что невообразимо сложно воспринимать. C'est tellement simple que c'est difficile pour nous de le prendre ou bien de l'accepter. Вот жизнь с Богом – это просто. La vie avec le Seigneur, c'est seulement simple. Поэтому, но люди что хотят? Мы хотим быть сначала хорошими, а потом прийти к Нему. Les gens, qu'est-ce qu'ils veulent? Ils veulent d'abord devenir de bonnes personnes et par la suite venir auprès du Seigneur. Но никогда мы не станем такими хорошими, чтобы как бы заслужить к Нему подойти. Такого не будет. Et nous ne serons pas tellement si bons que nous allons mériter de venir auprès du Seigneur. Такого не произойдет, и такого нету. Cela ne va pas jamais se Потому faire. что человек по своей натуре несовершенен. Parce que par rapport à la nature humaine, nous ne sommes pas des personnes qui Поэтому sont... мы никогда не станем такими настолько хорошими, чтобы заслужить к Нему прийти. Et voilà pourquoi nous ne pourrons jamais être aussi bons pour que nous méritions de venir auprès du Но Он Seigneur. говорит, приходите такие, какие вы есть Le сейчас ко мне. Seigneur dit, venez auprès de moi tel que vous êtes. И я помогу вам стать другими. Et moi, je veux vous aider à devenir d'autres personnes. Амин. Amen. Я помогу вам стать другими. Moi, je vais vous aider. Бог говорит, и мне, приз, ко мне подойти.
Le Seigneur dit, et à moi, il dit, Prisque, viens envers moi. Я помогу тебе. Je vais t'aider. Я поменяю твое Je мышление. vais changer ta manière de penser. Я поменяю твои ценности. Je veux changer tes priorités. Я поменяю то, как ты смотришь на какие-то вещи. Je veux changer la manière dont tu regardes à certaines choses. И ты станешь другим человеком. Et tu seras une nouvelle personne Через меня. au travers de moi. Для того, чтобы в будущем, Pourquoi pas? Pour que dans le futur, чтобы, если у тебя будет искушение говорить, что я такой хороший, et si tu as envie de montrer que tu es bon, ты понимал, что ты стал хорошим не потому, что ты такой хороший, Et tu а потому, comprends. что Бог хороший. et tu comprendras que tu es devenu bon, pas parce que tu es bon, c'est parce que Dieu est bon. Амин. Amen. Итак, Et voilà. мы имеем эту потрясающую возможность Et nous avons cette possibilité приходить к Богу, de venir auprès du Seigneur какие мы есть, comme nous sommes, с нашими минусами, avec nos minus, с нашими болями, avec nos maux, с нашими трудностями. avec nos difficultés. Все, что просто весь багаж, который мы успели накопить в кавычках за это время. Avec tout ce bagage, nous avons pu rassembler de tout ce temps que nous sommes passés avant lui. Бог говорит, приходи ко мне с этим багажом. Амин. Amen. Нужно прийти к Нему. Я не знаю, какой у тебя багаж. Je ne sais pas quel est ton bagage. Я не знаю, что ты носишь. Je ne sais pas qu'est-ce que tu portes, Но у каждого из нас есть свой багаж. mais chacun d'entre nous a son bagage. Иногда мы можем даже жить вместе, в семье. Parfois, on peut même habiter ensemble dans la famille. Я не знаю, Je какой ne твой sais pas багаж. quel est ton bagage. Мы можем дружить. Nous pouvons être amis. Я не знаю, какой у тебя багаж. Je ne connais pas quel est ton bagage. Я не знаю, какой твой багаж. Je ne sais pas quel est ton bagage, qu'est-ce que tu portes. Есть вещи, которые нам чуть легче будет сказать даже мужу, даже другу. Но есть вещи, которые сложно ему сказать. Vous savez, il y a des choses qui sont faciles à partager avec votre mari ou bien votre femme, mais il y a d'autres choses qui ne sont pas faciles à partager. Иногда люди живут уже вместе 15-20 лет, но есть что-то, которое человеку произошло когда-то, который человек просто не может этому открыть другому человеку. Parfois, il arrive que les gens habitent pendant longtemps ensemble avec eux, mais il y a une chose qui s'est passée, que la personne n'est pas habile à ouvrir à l'autre. Иисус Христос, Jésus-Christ, Он не человек. ce n'est pas une personne. Амин. Аминь. Он готов тебя выслушать. Il est prêt à t'écouter. Он готов тебя принять, какой ты есть. Il est prêt à te Он recevoir готов comme tu этот es. багаж взять на себя. Il est prêt à prendre ton bagage, Он ce que говорит, tu portes. приходите ко мне. Il dit, viens au Вы, travers de moi. которые обремененные. Vous qui avez des problèmes. Вы, которые имеете бремя, трудно, какие-то все, что эти ноши, которые у вас есть, дайте мне это. Vous qui portez des difficultés, des moments difficiles, donnez-moi, je vais les porter И pour vous. я вам дам мое. Et moi, je vais vous donner. le Мое, mien. то, что я вам дам, оно легкое. Ce que je vais vous donner, c'est Я возьму facile à porter. вашу тяжесть, Et je prendrai tout votre poids и я вам дам легкость, мир. et je vais vous donner la paix. Аминь. Amen. Это то, что сегодня Иисус Христос говорит нам, каждому. C'est ce que aujourd'hui Jésus-Christ parle à chacun d'entre nous. Невзирая на то, что произошло. Ne regarde pas ce qui s'est passé. Мы люди, мы очень так созданы, что мы хотим всегда застрять на каких-то событиях. И чаще всего на плохих событиях мы больше даже помним. Et nous, les humains, parfois, on se souvient toujours des mauvaises situations qui s'est passées dans nos vies. Хотя и хорошие могут быть. Peut-être il devrait y avoir des bonnes choses aussi. Но каким-то образом, как-то вот больше, как-то плохое иногда запоминается. On ne sait pas, mais souvent, on retient seulement ce qui a été mauvais. Но Иисус говорит, нет, Jésus dit non, non, дай мне это. donne-moi ce Я bagage. хочу освободить тебя. Moi, je veux te libérer. Я хочу помочь тебе. Je veux t'aider. Я дам тебе палочку, то есть ты тонешь, я могу тебе дать спасательный шлюп, там скажем, да. Tu es en train de noyer, je peux te donner un bâton pour te faire sortir de là. Я могу. Je peux le faire. Иногда человек не может. Parfois, une personne ne peut pas le faire. Почему? Pourquoi? Ну, потому что у человека тоже свой багаж есть. Parce que chacun de nous a son bagage aussi. И он сам хоть еле-еле хоть доплыть тоже ему. Et parfois, lui-même, c'est petit à petit qu'il nage parce qu'il a son bagage qui pèse. Но Иисус Христос, Mais Jésus-Christ, Он может и тебе помочь, il peut et t'aider и помочь
Соседнему человеку, Il который peut рядом с aider тобой. également ton voisin qui est И à côté de toi. третьему, Et le troisième, и четвертому, и et пятому. quatrième et le cinquième. Он не ограничен в своих возможностях. Il n'est pas limité par rapport à ses possibilités. Важно, Ce qui est important, чтобы мы с тобой, que toi et moi, мы верили ему. que nous croyons en lui. Ты скажешь, Tu что diras, как попугай, верит, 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 верит. tu diras comment je vais encore le croire. У тебя пластинка что, заелась на этом месте или что? Et quoi, tandis que c'est arrêté à ce même point là où il faut croire. Дело в том, что если бы было что-то другое, я бы вам сказал. S'il y avait autre chose, je vous l'aurais dit. Но нету. Mais il n'y a pas autre chose. Я бы с удовольствием с вами поделился бы. Avec plaisir, j'aurais partagé avec vous. Все, что в Боге, это по вере. Все, что не по вере, грех. Все. Tout ce qui est dans le Seigneur, c'est par rapport à la foi. Tout ce qui n'est pas avec la foi, c'est un péché. Аминь. Amen. Поэтому нам с тобой нужно верить. И тема, как я говорил, Toi et moi, comme j'avais dit, le thème d'aujourd'hui, вокруг креста. autour de la croix. Вокруг креста. Autour de la croix. И этот Иисус Христос, который жил на этой земле, Et ce Jésus-Christ qui a vécu sur cette terre который творил добро людям, et qui a fait du bien des personnes, который помогал людям, qui aidait les gens который был учителем. et qui était un sacrificateur. Знаете, этот Иисус Христос, Et ce Jésus-Christ, однажды люди un jour, les gens, предали его, ils l'ont vendu. привели ко кресту. Ils l'ont amené à la croix. Ты скажешь, я там не был. Tu dis que je n'étais pas là-bas. А кто знает, если бы ты был там, как бы ты поступил? Et qui sait si tu étais présent, comment aurais-tu agi? Это мы с тобой сейчас мы знаем, что мы заранее, знаете, у нас уже мышление немножко опережает. Мы уже знаем, что Иисус Господь, Он Бог. Et c'est parce que toi et moi maintenant, nous savions déjà en avance que Jésus-Christ, c'est lui le Seigneur. Поэтому все, что идет, речь идет об Иисусе Христе, как-то, знаете, сразу, свят Господь, о, свят, свят. Et voilà pourquoi tout ce qui a trait au Seigneur Jésus-Christ, et tu dirais toujours Saint, Saint, Saint le Seigneur. Я вспомнил даже, когда мы были в Луганске, Je me rappelle quand nous étions à Lugansk, однажды мы даже делали уборку в офисе церкви, et nous avait demandé de генеральную nettoyer уборку мы l'église. делали в офисе. Euh, И, знаете, вот каким-то образом там была Библия уже, которая, ну, знаете, люди каким-то, то есть, ну, иногда люди в церкви оставляли Библии, знаете, все носили в офис. Спрашиваем никого, потом в офис приносим. И там кто-то уже, я не знаю почему, она уже была, то есть, разорванная, ну, вся, ну, ни вида, ни величия. Et nous avons retrouvé, quand on faisait le nettoyage, on a retrouvé une Bible qui était vraiment déchirée, qui n'avait plus de forme. Ну, знаешь, даже назвать Библию, ну, это как за уважение, да, назовешь Библию. Ну, оно... Vous savez, en la voyant, c'était vraiment difficile de l'appeler Bible, mais on l'appelle Bible ce jour par rapport au respect. Идет уборка, порядок. Et on nettoyait, А что, вот, нашли. et on a trouvé cette Bible. А что делать? Qu'est-ce qu'il faut faire avec? А как вы думаете, что мы сделали? Et qu'est-ce que vous pensez? Qu'est-ce qu'on a fait avec cette Bible? Хранили. On l'a mis de côté. Потому что, поймите, потому что у нас сразу мы же духовные, то есть, хотя это бумага, вы понимаете, о чем я говорю, да? Это бумага, которая уже, ну, пользы, ну, не особо, но вот, это же Библия. Vous savez, c'était vraiment du papier. On peut dire c'est du papier, mais comme c'est la Bible, on a eu cet instant, on l'a gardé. Мы просто сохранили. И On l'a оно, gardé. даже как я уехал, там и осталось, то есть, Et je suis même parti. de убирали, là-bas, elle и est убирали restée после, là-bas. убирали, просто она On a там, nettoyé потому что, notre terre, elle est toujours restée là-bas. хотя, Bien que святыни, церковная святыня стала. des Хотя, saints de l'église. честно, просто это было просто, она там не имела, ну, как Библию, она, поймите меня правильно, я не говорю, что она Библию там бросила, нет, я просто показываю, да, что она, то есть даже Библию не назовешь, там страницы порваны, там какие-то, не поймешь даже, но... Comprenez seulement, j'aimerais expliquer que cette Bible-là, elle était tellement déchirée que les pages n'étaient pas ensemble. C'est pas que je n'ai pas de respect pour ça, mais c'était vraiment déchiré, déchiqueté. Поэтому, точно как и мы с вами, поэтому нам иногда легче судить в наши дни. Если мы были в то время, когда жил Иисус Христос, Voilà pourquoi toi et moi, il est beaucoup plus facile de nos temps de juger. Mais si nous on a vécu dans le temps là où était Jésus-Christ, возможно, тогда же мы бы подвозили гвозди. peut-être nous étions parmi ceux qui allaient frapper sur la cour. Мы не знаем. Nous ne savions pas. Мы не знаем, как Nous ne было. savions pas.
Adage Iisus Hristos buli să se ucenicami. Un jour, Jésus était avec ses disciples. Eta buli la perioadă smerți. C'était avant sa mort. El găvărit adin izvas predast minia. Un de vous va me trahir. Pot on găvărit ucenicam apostolom către mi uvajaiem. Il dit à ses disciples, aux apôtres que nous respectons, Adin izvas predast minia. que un de vous va me trahir. E kako vi dumete și tam apostoli găvările. Et qu'est-ce que vous pensez? Qu'est-ce que les apôtres se disaient entre eux? Je dis non, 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 c'est pas moi. Kaji sfrașvăla. Chacun se demandait, A ne ia li Gospod. est-ce que c'est pas moi, Seigneur, qui va te trahir? Значит, потенциально каждый из них мог быть. Ça veut dire que chacun d'eux avait le potentiel de le trahir. Не я ли, Господи? Voilà pourquoi il se posait la question, est-ce que c'est pas moi, Seigneur? Никто не сказал: о, Господь, сейчас спасибо, ты спросил, я точно знаю кто, я его знаю. Personne n'a dit, oh Seigneur, merci que tu l'as demandé. Я так рад, Je что ты sais спросил, qui va te Господь, я trahir. так рад. Je suis très content Я que уже tu as давно demandé. подозревал. Et ça fait longtemps Я que je заметил. soupçonne. Je sais, j'ai Вот remarqué. он. C'est lui. Точно как и Иуда был Как- потенциальный, Judas qui était potentiellement, точно так и Иоанн был потенциальным. comme Jean, il était aussi potentiel. Так и Петр был Comme потенциальным. Pierre avait le potentiel. Каждый, и написано там, спрашивали, не я ли? То есть они, может быть, это я. C'est écrit que chacun d'eux se demandait, c'est pas moi, Seigneur. Поэтому, когда мы иногда читаем Библию, не надо, или смотрим людей, не нужно сразу судить, да, это они, как они могли, это же Иисус Христос, это же Бог, Сын Божий, не распяли, как они могли? Et voilà pourquoi quand nous lisons la Bible, ou bien quand nous parlons avec d'autres personnes, on ne peut pas dire que voilà c'est le Fils de Dieu, comment on pouvait le crucifier, comment ils ont pu le faire. Non, il ne faut pas juger. Наша тема вокруг креста. Notre thème c'est autour de la croix. И они пришли в одно место, Ils sont venus à un endroit там, где Иисус Христос был распят. là où Jésus a été crucifié. Я читаю Евангелие от Луки, Je lis l'évangile de Luc, 23 главу, с 27 стиха. le chapitre 23, verset 27. И шло за ним великое множество народа и женщины, которые плакали и рыдали о нем. Иисус же, обратившись к ним, сказал: дочери Иерусалимские, не плачьте обо мне, но плачьте о себе и о детях ваших. Ибо приходят дни, в которые скажут: блаженны неплодные, и утробы не родившие, и садцы не питавшие. Тогда начнут говорить горам: падите на нас, и холмам покройте нас. Ибо если с зеленеющим деревом это делают, то с сухим что будет? Дальше. Вели с ним на смерть и двух злодеев. И когда пришли на место, называемое Лобное, там распяли его и злодеев, одного по правую, а другую по левую сторону. Иисус же говорил: Отче, прости им, ибо не знают, что делают. И делили одежду его, бросая жребий. И стоял народ и смотрел. Насмехались же вместе с ними и начальники, говоря: других спасал, пусть спасет себя самого, если он Христос, избранный Божий. Также и воины ругались над ним, подходя и поднося ему уксус. И в Евангелии от Матфея, on va continuer. В Евангелии от Матфея Dans написано, что l'évangile de Matthieu, il est écrit, даже бросали жребий по поводу его хитон, одежды. et il jetait au sort par rapport à son habit. И я хочу, чтобы мы с вами посмотрели на эту картину, мы попробовали спроецировать эту картину, как бы воображать просто. J'aimerais que nous essayons un peu de nous projeter par rapport à cette image. Вокруг креста Autour de la croix, стояли разные люди. il y avait différentes personnes. Есть люди, подобно этим женщинам, которые плакали о нем, Il y avait des gens comme cette femme qui pleurait vraiment. Есть те, которые делили одежду. Il y a ceux qui partageaient, qui se divisaient ses habits. Есть те, которые просто насмехались. Il y a d'autres qui... Есть те, которые еще усугубляли его страдания. Il y a ceux qui encore lui faisaient encore plus mal par rapport à ce qu'il avait. К какой категории людей относишься ты? Et toi, tu appartiens à quelle catégorie de ces personnes? К какой категории людей Tu appartiens à quelle catégorie я отношусь? que moi?
Вот это главный вопрос вокруг креста. Voilà pourquoi cette question autour de la croix. Потому что в наши дни мало что изменилось. Parce que par rapport à notre vie actuelle, moins de choses ont changé. Мы всегда должны определять свою позицию по отношению к Христу. Кто я и где я, с кем я. Nous devons toujours déterminer notre position par rapport au Christ. Qui suis-je et avec qui, où suis-je? Люди были около креста, они делили от хитон. То есть они занимались, так скажем, как чуть ли не бизнес. Потому что это дороже, они считали деньги, за сколько можно продать, не будем рвать, давай. То есть бизнес. Et les gens qui étaient autour de la croix, ils se divisaient, ils se partageaient les habits de Jésus. C'était le business. Ils se disaient combien d'argent on peut faire avec. Они недалеко, не настолько, они рядом, прямо вот, у креста. Ils n'étaient pas loin, ils étaient là, juste en dessous de la croix. У креста. Ils étaient vraiment en dessous de la croix. Оказывается, можно быть настолько близко к спасению и не быть спасенным. Et ça veut dire qu'on peut être tellement proche du salut qu'on n'ait pas été sauvé. Можно быть настолько близок к, то есть там, где Иисус Христос есть, и ничего не получить. On peut être tellement proche de là où se trouve Jésus et on ne reçoit absolument rien. Потому что мы заняты чем-то другим. Parce que nous sommes occupés à faire d'autres choses. Люди, они занимались разделением. Les Ты gens возьмешь, я возьму. faisaient tu prends, moi je prends. Наше общество мало что изменилось. Notre société, il n'y a pas beaucoup de choses qui ont changé. Даже некоторые верующие мало во что Même изменились. certains chrétiens, beaucoup de choses n'ont pas changé. Да, они Oui. верующие. Oui, ils sont des chrétiens. Да, они ходят в церковь. Oui, ils vont à l'église. Они посещают собрания. Oui, ils vont dans des réunions d'église. Но когда они приходят, они соприкасаются ли они с Богом? И quand Или ils только viennent- заняты практическими вопросами? Et quand ils viennent, est-ce qu'ils sont contactés ou bien ils sont touchés par le Seigneur ou bien ils sont occupés à leurs problèmes ou bien à ce qu'ils font? Вопрос не в том, просто находиться там, где Христос, Иисус Христос. Нет. La question n'est pas se trouver là où se trouve Jésus-Christ. Но это находиться там и касаться Его. La question, c'est de se trouver là-bas et le toucher. Находиться там и иметь позицию по отношению к Нему. Вот что ты делаешь для Него? C'est se trouver là-bas et avoir la position par rapport à lui. Qu'est-ce que tu fais pour lui? Мы знаем с вами историю за женщину, которая страдала кровотечением. Nous connaissons l'histoire de la femme qui souffrait de la perte de sang. Написано, что Иисуса окружали множество людей, которые касались Его. Il est écrit que Jésus était entouré de beaucoup de personnes qui le bousculaient. Но женщина коснулась Иисуса. То есть Иисус почувствовал, что кто-то ко мне прикоснулся. Et la femme a touché Jésus et Jésus a automatiquement senti qu'il y a quelqu'un qui m'a touché. Поэтому ученики были в шоке, ну как кто? Ну кто? Ну мы все к тебе прикасаемся сейчас. Voilà pourquoi les disciples étaient dans le choc. Ils disaient, mais qui t'a touché? Nous sommes, tout le monde te pousse là. Нет, есть кто-то, который по-другому ко мне прикоснулся. Non, il y a quelqu'un qui m'a touché d'une autre manière, Через веру. au travers de la foi. Она не просто как, возможно, ученики касались его, потому что они от людей его. Не надо, тоже касались. Peut-être que les disciples le touchaient parce qu'ils le protégeaient des personnes de la foule qui le poussaient. Тоже касались. Ils le touchaient également. Но не такое касание исходит Иисус Христос. Mais ce n'est pas la même touche qui est sortie que Jésus a sentie. И когда женщина, написано, что она проползла, прикоснулась к краю одежды. Et c'est écrit quand la femme est venue vers Jésus, elle a touché seulement le coin de son habit. Конечно, вот тут и так конкретное учение края одежды, потому что там в то время у раввинов были и одежды, там были обетования Божьи, все, но я не буду туда искать, потому что он касается края одежды. Et voilà, bien, quand on parle du fait qu'elle a touché le coin de son habit, c'est tout un enseignement. Но Иисус говорит, кто-то ко мне прикоснулся. Et Jésus a dit, il y a quelqu'un qui m'a touché. Точно, как мы можем находиться в центре, в эпицентре того, что происходит около креста. De la même façon, nous pouvons être au milieu de là où se trouve le Christ. И быть занятым чем-то совершенно другим. Et être occupé à faire d'autres choses. Есть люди, которые насмехались. Il y a des personnes qui se moquèrent. Иисус умер за всех людей. Jésus est mort pour tout le monde. И людям иногда ты
gavarishi mu evangeli timu prepadnosis Isusa Christa raspia tavanagalusno Christie. Les gens, parfois, quand on leur apporte l'évangile, on parle de Jésus qui a été crucifié à la croix No on eta vismei vait. et ils se moquent. Yon gavri tita ko naivni. Il dit, tu es tellement naïf. Raspieron vie que timne taki kita skaz ki raskaz vaish. Au XXe siècle, tu me parles de ce genre d'histoire. Что там у вас в мозги, как промыли вам мозги, как ты такой можешь верить? Qu'est-ce qui se passe dans votre tête? On vous a lavé la cervelle? Ты человек, ты умный, ты умница, Tu es une personne intelligente, tu es intelligente красивая. et très jolie. Как ты мог такое допустить? Comment tu as pu permettre de croire à ce genre de choses? Это же, Боже мой, как только они смогли вам это вдолбить. Comment ils ont pu vous inculper ce genre de choses? И иногда ты, знаешь, когда ты тоже сильно не сильно, ну я как, ну верю, ну так, знаешь, ну. Ну, я, как сказать, ну, конечно, там есть какие-то вещи, которые, конечно, я тоже с тобой согласен. Там какие-то вещи я тоже как так, ну, как бы, вот. Parfois, quand tu n'es pas ancré de la foi, tu te dis, ben, moi aussi, tiens, il y a des choses que parfois je ne comprends pas, mais il y a aussi des choses qu'on peut voir encore. Qu'est-ce qui ne va pas là-bas? То есть, не очень. Ça dit que je ne crois pas tout vraiment. Люди насмехаются. Ты ему приносишь благую весть, он тебе прямо в лицо, над тобой просто смеется. Tu lui apportes la bonne nouvelle. Il se moque de toi, en face de toi comme ça. Иисус Христос, Он был на кресте. Il était sur la croix. Он страдал на кресте, Il a souffert à la croix. Он там его то есть он страдал за тех людей, которые стояли, которые высмеивали. Et il avait mal pour toutes les personnes qui étaient là-bas, qui se moquaient de lui. То есть люди вот высмеивают ему, а он на кресте. То есть я тут накажусь, по идее, из-за вас. Но вы меня еще высмеиваете. Et les gens qui étaient là-bas, et lui, il était sur la croix, il était sur la croix pour ces personnes, mais ces personnes se moquaient encore de lui. Нету ничего нового. Il n'y a rien de nouveau. Поэтому, когда ты кому-то приносишь Евангелие, Voilà pourquoi quand tu apportes l'évangile à une personne, он смеется. il se moque de toi, Это сегодня. et c'est aujourd'hui. Пусть смеется сегодня. Laisse-lui se moquer aujourd'hui. Посмотрим. On va regarder. Если ты будешь верным, Et si toi, tu seras fidèle, я замечаю следующее. j'ai remarqué ce qui suit. Человек может смеяться или высмеивать то, что ты ему говоришь. La personne peut se moquer de ce que tu lui dis aujourd'hui. Но он начнет обращать внимание на то, как ты живешь. Et il commence à remarquer comment toi tu vis. Он высмеял твое послание, Il s'est moqué de ta bonne nouvelle, но он теперь будет следить. mais il va commencer Я так и maintenant говорю, à прямо regarder. следить. Il va vraiment regarder comment toi tu vis. И даже если через время он увидит, что на самом деле ты человек, ты говоришь, как, ну, именно то, что есть, это то, что ты говоришь, это то, как ты живешь. Et même si avec le temps, il remarque que ce que toi tu dis, c'est ce que toi tu fais, Иногда при тебе он это тебе говорить не будет. parfois il ne peut pas le dire devant toi. Но когда они будут находиться в другом месте, где о тебе будет идти речь, Et quand il sera à un autre endroit, là on va parler de toi. он будет твоим защитником. Et là-bas, c'est lui qui va te défendre. Он говорит, да, его, не, я знаю, Il dit, oui, lui là, moi je connais. Да, он богомол, и он с вами он грешить не будет, он сам не пойдет по этому делу, он богомол. Oui, oui, lui là, il ne va pas aller, c'est quelqu'un qui a tout pris pour Jésus, il ne va jamais aller pécher. Смеется тот, который посмеется последний. Et vous savez, il rit celui qui va rire le dernier. Аминь. Amen. Бог по ругам не бывает. Et le Seigneur, tu ne peux pas t'en moquer. Бог по ругам не Tu ne бывает. peux pas t'en moquer. Бог по ругам не Le бывает. Seigneur, tu ne peux pas t'en moquer de lui. Сколько людей Combien de заявляют себе, что personnes они противники Бога, что они такие, и перед смертью, как они там, ну, прямо тряслись. Combien de personnes ont déclaré qu'ils étaient des athées, mais quand ils étaient proches de la mort, comment ils tremblaient? Потому что они понимали, что, возможно, что-то там есть. Parce qu'ils comprenaient qu'après la mort, il y a peut-être quelque chose. Если нету ничего, то ничего страшного. А если есть? S'il n'y a rien, ce n'est pas grave. Mais si jamais il y a quelque chose après la mort, qu'est-ce qui va se passer? А у нас с вами гарантия есть. Если ничего нету, ничего страшного. А если есть, тоже хорошо. Toi et moi, on a une garantie. S'il n'y a rien, ce n'est pas grave. Mais s'il y a quelque chose, c'est une bonne chose. Аминь. Amen.
Поэтому есть те, которые высмеивали. И сейчас тебя, возможно, в школе, особенно молодежь, знаете, особенно молодежь очень часто, знаете, ты в обществе, там люди, ты тоже, куда ты ходишь, я в воскресенье в церковь, куда? Не, в центре, я ты только услышал. Vous savez, il y a toujours des gens qui se moquent de nous, que ce soit les jeunes à l'école ou bien dans la société. On leur demande, dis-moi, tu vas où? Tu vas où? Où tu vas? Non, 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 je vais au centre. Ты сказал, как бы церковь, не, центр, ты просто только услышал. Я говорю, ну, центр, я Non, имею в виду, tu не as dit que церковь. tu vas à l'église. Non, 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 tu n'as pas entendu. J'ai То dit, есть je vais au они centre. стесняются. Ils ont honte. Не стесняйся. Tu ne dois pas avoir honte. Не стыдись Tu благовествованию. ne dois pas avoir honte de la bonne nouvelle. Не стыдись Христом. Tu ne dois pas avoir honte du Christ. Не стыдись, что ты верующий человек. Tu ne dois pas avoir honte que tu es un chrétien. Это честь. Et c'est un honneur. Аминь. Amen. Это честь. Un honneur. Это честь. C'est un honneur. Это честь. C'est un honneur. Это честь. C'est un honneur. Есть другие, которые были там. Il y a d'autres qui étaient là-bas. А еще войны подносили уксус. Il y a encore des soldats, ils ont apporté le vinaigre. Есть те, которые только высмеивают, это одно. Есть те, которые еще как бы усугубляют, знаете, они вот еще поносят вас еще, то есть еще делают, ну, против. Те, которые некоторые смеются, они просто смеются, они, ну, знаете, вы богомолы, с вами неинтересно, давайте. Vous savez, il y a ceux qui étaient là-bas qui se moquaient, qui disaient oui, vous êtes des chrétiens peut-être, mais il y a d'autres encore qui te traînent, qui font à ce que tu puisses avoir encore plus mal. Итак, он страдает на кресте. Et voilà qui souffrent sur la croix. Тут еще надо ему добавить уксус. Et là, on ajoute encore le vinaigre. Вы понимаете, о чем это все? То есть, Comprenez как бы pourquoi? еще увеличить страдания. C'est comme si on veut encore ajouter les souffrances qu'il avait. Я в одном городе, Vous savez, moi, dans une ville, это в Украине, c'était en Ukraine, была одна семья, il y avait une famille они ходили вместе et ils marchaient, ils étaient ensemble, в церковь. ils partaient à l'église ensemble Они, et ils se sont mariés. ну, так скажем, вернее, он сделал так, что поженились. Enfin, disons qu'il a tout fait Потому что это была его цель по большей части. parce que c'était vraiment son but de se marier à la sœur. Вы не поверите. Vous n'allez pas croire. После как поженились, даже какое-то много времени прошло. Après le mariage, il n'est même pas passé beaucoup de temps. Он заявляет себе очень просто. Et lui, il dit de façon simple, Я в церковь ходить не буду. moi, je ne vais plus fréquenter l'église. Я буду жить так, как я хочу. Je veux vivre comme je veux, Пить, все делать то, что с моими друзьями я хочу. boire, faire tout ce que je veux. Только тебе изменять не буду. Seulement, toi, je ne veux pas te changer. Вы понимаете, то есть вот. Comprenez? То есть он понимает, что ну, развод это измена, но он говорит, я не буду это делать. Il comprend que le divorce, c'est comme s'il est parti avec une autre femme. Il dit, je ne veux pas faire cela. И назло Et il fait ça expressement. такие вещи он творил у себя дома. Il faisait ce genre de choses à la maison. Прямо мультики. Et c'est comme si on était dans un dessin animé. То есть он, ну, скажем, ну, а за что? Ну, что тебе плохое? Это же твоя жена. Казалось бы, ну, On se dit, qu'est-ce qui s'est passé? Mais c'est ta femme, qu'est-ce qu'elle a fait? ну, слава Богу за эту женщину, на самом деле. Gloire à Dieu pour cette femme. Но это было очень сложно для нее, потому что C'était он très difficile pour elle. просто специально начал, ну, я не знаю, ну, знаете, на зло. То есть выпил, очень пьяный, очень, заходит домой, с друзьями, сидят еще, то есть, ну, все, только чтобы как бы ее вывести, или как, ну, знаете, это еще в те времена баптистская школа такая, что не пробьешь. Vous savez, il faisait tout ce qu'il fallait pour détruire cette femme-là. Il faisait des choses Она atroces. стояла Il pouvait. твердо. Mais la femme était celle qui a passé, disons, l'école baptiste. Есть Elle est такие restée люди. avec sa foi. Oui, il y a ce genre de personnes. Который, пусть он просто не высмеивает, он тебя еще усложняет твою веру. Vous savez, il y a des gens parfois qui ne se moquent pas de toi, mais ils essaient encore de compliquer, de rendre très compliqué ta foi. Особенно как на молодежь чуть обычно я больше это видел в семьях иногда, ну, в Souvent, семьях. je vois ça dans les familles. C'est un peu Сам не rare. ходит
itibia zapresha yukhadit. Lui-même, il ne va pas à l'église, mais lui, il t'interdit d'aller à l'église. No, Mon cher, mais qu'est-ce que tu veux encore? no. Что плохое в том, что я хожу? Qu'est-ce qu'il y a de mauvais du fait que je fréquente Вот une покажи вот Montre-moi. учение, par rapport à l'enseignement чему там такое учат, Qu'est-ce qu'on который enseigne тебе là-bas? не в пользу будет. et qui ne sera pas bon pour toi, qui ne sera pas à ton profit? Ну, есть такие категории людей. Oui, il y a ces gens, ces personnes, une catégorie. Поэтому pareille. мы должны знать, Voilà pourquoi nous devons connaître где мы, où nous sommes, где мы. où nous sommes. Есть разбойники, Et il y a eu des bandits, которые один справа, другой слева. un qui était à gauche, l'autre à droite. Если смотреть S'il faut regarder, на социальный статус regardez par rapport людей, которые au окружали statut Иисуса Христа в тот момент, social des gens qui étaient autour de Jésus en ce moment, самые плохие les plus mauvais, это были разбойники. c'était des bandits. Ну, если смотреть в то время, regarder en ce то есть, temps-là. потому что написано, что Иисус, он был причислен к злодеям, то есть к этим, то есть к плохим он был сопричислен. Et ça veut dire que Jésus était énuméré parmi les mauvais, c'est-à-dire les bandits, ceux-là. Но один из них, Mais un d'eux, один из них, un de ces bandits, видя все, что творится вокруг, il a vu tout ce qui se passait autour de la croix. слыша то, что его, так скажем, напарник, ну, который другой разбойник говорит об Иисусе Христе, он хулит Иисуса Христа. Quand il entendait ce que l'autre parlait de Jésus, sans respect, Он говорит, il lui dit, ну, мы-то с тобой здесь, мы-то, ну, здесь, на кресте нас, ну, как пригвоздили, потому что мы что совершили? Да он-то ничего не совершил. Представь себе, то есть, оказывается, даже религиозные лидеры, которые были там, много людей не понимали, не имели откровения, не имели понимания того, что имел разбойник. et vous saviez, même les sacrificateurs, les religieux qui étaient là-bas n'avaient même pas la révélation que sur la croix, il y avait des bandits qui étaient là. Разбойник говорит, Le bandit disait, он плохого ничего не сделал. lui, il n'a rien fait de mauvais. А священники, которые были внизу, священники, все Les они, sacrificateurs qui étaient là, духовенство, tous ceux qui étaient là-bas, les gens spirituels, говорили, он злой, il dit qu'il на est его mauvais, распни, il est а méchant, разбойник on doit le crucifier. Et les bandits имел понимание, что он плохого avaient la ничего не сделал. compréhension qu'il n'a rien fait de mauvais. Другими словами, независимо, насколько ты упал в грех, насколько человек, он, ну, как, так сказать, самый окаянный грешник. Et ça veut dire qu'il n'y a pas de différence dans quel niveau tu es rentré dans le péché ou bien tu es tombé. Там может быть луч надежды. Là-bas, il peut avoir une espérance pour toi. Амин. Amen. Ты не должен говорить, что этот никогда не покается. Tu ne peux jamais dire Ni- que nельзя. celui-là ne donnait jamais sa vie au Seigneur. Потому Non, что tu peux мы le не dire. знаем. Parce que nous ne le savions pas. Кто мог подумать, что разбойник, он сейчас войдет в Царство Небесное? Qui pouvait penser que maintenant un bandit va rentrer dans le royaume de Dieu? И первый, то есть другие там еще, он говорит, Господи, Il dit, Seigneur, разбойник, un bandit, он знал, il что savait. Иисус ничего savait плохого que не сделал. Jésus n'a fait rien de mauvais. Он знал, что он Господь. Il savait que c'est lui le Seigneur. И он знал, что у Иисуса есть Царство Небесное. Et il savait que Jésus avait un royaume des cieux. Вопрос, разбойник, где ты об этом слышал? La question, bandit, où est-ce que tu as entendu parler de tout ça? Мы его нигде не видим среди учеников. Nous ne l'avons jamais vu parmi les disciples. Поэтому Voilà pourquoi есть люди, il y a des personnes о которых мы говорим, этот никогда не покается, никогда. Но мы не знаем, чем они занимаются, но они Библию есть дома, он просто читает. То есть люди какие-то, да, видимо, он такой образ жизни ведет. Il y a des gens, quand nous regardons la manière dont ils vivent, on peut dire peut-être qu'ils ne vont jamais donner leur vie. Oui, peut-être par rapport à leur vie, ils vivent d'une certaine manière. Но где-то, Mais peut-être возможно, он quelque part, какие-то вещи знает, il он connaît читает quelque тут, то есть chose, il его dit aussi сердце, la vie. как там работа уже производится. Et il y a un travail qui se fait dans son cœur. У разбойника было откровение, что Иисус плохого ничего не сделал, Le bandit avait la révélation que Jésus n'a rien fait de mauvais. и он имел дерзновение. Il avait une compréhension que, И он сказал своему, как другу, ну, другому разбойнику, il a dit à l'autre bandit, он смог сказать тому, ты замолчи, ты же здесь, ты сам виноват. il a pu lui dire, toi, tais-toi, parce que toi tu es ici parce que tu as fait quelque chose de mauvais. То, что мы христиане, Ce que nous, не les можем chrétiens, говорить другому, если тот не виноват, nous тот ne не pouvons pas прав. faire à un autre, dire à un autre si celui-là n'a pas raison. Это разбойник, смотрите, Ça, c'est un bandit qui dit cela. смотрите, что, вот, только подумайте об этом человеке. То есть он смог обличить
Фактически другому, разбойнику, Regardez, ce bandit a pu mettre l'autre bandit à sa place, сказав ему, что ты здесь, потому что ты сам виноват. lui disant que tu es ici parce que c'est toi-même qui es fautif. Он плохого ничего не сделал. Lui, il n'a rien fait de mauvais. Потом к Иисусу Христу. Et après, il se retourne vers Jésus. Господи, Il dit, Seigneur, вспомни, когда ты будешь в своем царстве. rappelle-toi de moi quand tu seras dans ton royaume. Только смотрите, Regardez cela. поэтому в этом городе Voilà pourquoi dans у cette ville, Бога много людей, le Seigneur a beaucoup de personnes которые к Нему придут. qui Аминь. viendront chez lui. Есть у Бога много людей, которые к Нему Il придут. y a beaucoup de personnes qui viendront vers le Seigneur. Не нужно смотреть на apparence, на внешнее. Nous ne devons pas regarder les apparences. Говорите Слово Божье. Parle, apporte seulement la parole Давайте de Dieu. людям слово надежды. Donne la parole de l'espérance à des personnes. В Боге есть надежда. Dans le Seigneur, il y a l'espérance. Иисус Христос умирал за тебя. Jésus est mort pour toi. И этот разбойник, Иисус говорит ему, ныне же Et ce bandit, Jésus déclarait, maintenant будешь même, со мной в раю. tu seras avec moi dans le paradis. Это первому человеку, которому так было сказано, C'est согласно la Библии. première personne à qui on a déclaré ces mots par rapport à la Bible. Разбойнику. Un bandit. Поэтому мы должны думать о себе, о своей жизни. Voilà pourquoi nous devons penser à notre vie. Кто я? Qui suis-je? Разбойник? Est-ce que je suis un bandit? Кто я? Qui suis-je? Те, которые просто смеются? Est-ce que je suis ceux qui se moquent seulement? Кто я? Qui suis-je? Те, которые усугубляют? Et ceux qui font encore plus mal? Или же те, которые по нему плачут? Ou bien ceux qui pleurent de lui? Каждому из нас Chacun d'entre nous, мы должны определять свою позицию перед Иисусом. nous devons connaître notre position par rapport à Jésus-Christ. Nous devons la déterminer. Такого нет, Il ne peut pas y avoir что я нейтрален. et que je suis neutral. По отношению к Христу нет нейтральности. Par rapport à Jésus-Christ, il n'y a pas la neutralité. Или ты с Ним, Ou bien tu es avec lui, или ты не с ou Ним. bien tu n'es pas avec lui. Но так как Он Бог, Mais comme il est Dieu, Он всем дает дышать и всем дает жить. il donne la vie, il donne le souffle de vie à tout le monde. Он любит людей, Il aime les gens, даже если Он не любит все, что люди делают. même s'il n'aime pas tout ce que les gens font. Но Он любит людей. Mais il aime les gens. Он дает шанс людям. Il donne la chance à des personnes. Даже там, где мы с тобой бывшие давно, даже такую надежду не дали. Là où toi et moi, peut-être, n'aurions même pas donné une petite chance. Он дает надежду. Mais lui, il donne de l'espérance, il donne la Именно chance. этот Иисус Et Христос, seulement ce Jésus-Christ, который является Богом в твоей жизни. qui est le Seigneur dans ta vie. Поэтому тебе и мне Voilà pourquoi toi et moi, нам нужно рассматривать свою жизнь в этом nous контексте. devons voir notre vie dans ce contexte. Как я? Comment moi? Кто я? Qui suis-je? Как моя жизнь? Comment se passe ma vie? Как я со Христом? Quelle est ma relation avec Jésus? Спрашивай себя самого. Tu peux te poser tes questions toi-même. Тебе никто не нужен. Tu n'as besoin de personne. Для этого вопроса никто не нужен. Pour ces questions, tu n'as besoin de personne. Есть Бог, есть ты. Il y a Dieu, il y a toi. И есть твое сердце, Et il y a ton cœur которое тебя не обманет. qui ne pourra jamais te mentir. Есть мое сердце, которое меня не Il y a обманет. mon cœur qui ne pourra jamais mentir. Аминь. Amen. Библия говорит, что если твое сердце тебя осудит, значит, есть за что Et каяться. la Bible déclare que si ton cœur est en train de te juger, tu dois te repentir de quelque chose. Если ты искренен, Et si tu es vraiment clair en vérité, к Богу подойдешь с этим вопросом. et si tu viens auprès du Seigneur avec cette question, Бог тебя не скажет, отойди от меня, нет. le Seigneur ne te dira jamais quitte de ma présence. Он скажет, смотрите, как дела обстоят. Il va te montrer, voilà comment se trouve la situation. Вот теперь твоя жизнь. Voilà maintenant ta vie. Но у тебя есть возможность поменять по-другому. Voilà, tu as la possibilité de changer. Он тебе скажет, Il te dira, ты идешь правильно. et tu marches correctement. Но я хочу, чтобы ты еще и здесь исправил Mais je еще. veux que tu changes encore ici. Он скажет тебе, я смотрю, ты на грани отступничества. Tu es vraiment proche de tout laisser. Но крепись, Mais tu dois rester dans la foi. следуй за мной. Et continue, marche derrière moi. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Давайте встанем. Mettons-nous debout. Аллилуйя. Alléluia. Иисус Христос – это главная фигура в церкви. Jésus-Christ, c'est la figure principale dans l'Église. Он самый главный в C'est церкви. lui le
plus important à On l'église. samый главный. Il est le plus important. Он самый главный в церкви. Il est le plus important à l'église. И мы должны ценить отношения, которые мы имеем с Ним. Et nous devons mettre de la valeur à la relation que nous avons avec lui. Мы должны дорожить этими Nous отношениями. devons tout faire pour garder ces И relations. все делать для того, чтобы они Et сохранились. faire tout pour conserver ces relations avec Jésus. Все через веру. Tout se passe au travers de la foi. Все через веру. Tout se passe au travers de la foi. Сейчас будем молиться. Maintenant, nous allons prier. Мы все здесь находимся в зале. Nous sommes tous ici dans, Я не знаю, tous dans как la у salle. тебя со Христом. Je ne sais pas quelle est ta relation avec le Christ. Возможно, все хорошо. Peut-être que tout va bien. Не знаю. Je ne sais pas. Возможно, ты понимаешь. Peut-être que tu comprends. Я знал как бы о нем. Je connaissais de lui. Есть какая-то информация у меня о нем. J'ai peut-être une information par rapport à Jésus. Но я хочу знать его ближе. Mais je veux le connaître un peu plus proche. Для этого Pour cela, все очень просто. c'est très simple. Ты сначала должен принять его как Господа и Спасителя. Tu dois d'abord le recevoir comme ton Seigneur, comme ton Sauveur. Чтобы он mог изменить твою жизнь. Qu'il puisse changer ta vie. Чтобы он мог войти Qu'il puisse rentrer в твою жизнь. dans ta vie. И Иисус Христос, C'est Jésus-Christ. он не врывается в чью-то жизнь. Et il ne Никогда. force pas de rentrer dans la vie d'une personne. Никогда. Jamais de ça. Никогда. Il ne fera jamais. Он всегда Il fait toujours. приходит. Il vient. Ты должен открыть свое сердце. Il doit ouvrir ton cœur. Но он всегда рядом. Il est toujours à côté. И он готов войти. Il est prêt à rentrer. Он готов войти. Il est prêt à rentrer. Он готов Il войти. est prêt à rentrer. И он готов войти в твою Il est жизнь. prêt à rentrer dans ta vie. Приняв Иисуса Христа Господом, Si tu as reçu Jésus-Christ comme ton Seigneur, никогда это не бывает потери. et ça sera jamais une perte. Это всегда приобретение. C'est toujours que tu as reçu quelque Ты chose. всегда приобретаешь. Tu reçois toujours. Ты приобретаешь друга. Tu reçois un ami. Ты приобретаешь, как защитника. Tu reçois quelqu'un qui va te défendre. Ты приобретаешь человека, с которым ты можешь по секрету, как сказать, близкого друга. Tu reçois un ami intime avec qui tu peux partager tous tes secrets. Иисус Христос это все. Jésus-Christ, c'est tout. Поэтому сейчас мы будем молиться все вместе. Voilà pourquoi nous allons prier tous ensemble. Если ты, возможно, думаешь в твоем сердце, ты хочешь молиться этой молитвой, чтобы Иисус стал твоим Господом. Et si dans ton cœur, tu veux prier cette prière que le Seigneur, Jésus-Christ soit ton Seigneur, Я людей не знаю. Je Ты не connais pas des хочешь, gens. я не заставляю. Но если si ты tu ne veux понимаешь, что pas, тебе je нужен peux pas te Иисус Христос, forcer. Mais si tu penses et tu crois que tu as besoin de Jésus-Christ, я прошу тебя просто поднять свою руку, я je te помогу тебе demande de молиться. soulever ta main, on va prier pour toi. Если ты думаешь, что тебе Иисус Христос нужен. Si tu penses que tu as besoin de Jésus-Christ. Аллилуйя. Alléluia. Для меня Иисус Христос это ценность. Et pour moi, Jésus-Christ, Это ценность, он дорогой, он дорог мне. il est très cher. Il m'est très cher. Поэтому я им не торгуюсь, как знаешь, бери. Я говорю, потому что я знаю, что это ценно. Voilà pourquoi je ne le commercialise pas. Je sais qu'il est cher pour moi. Я не сторонник. Примите Евангелие, примите что как хотите, примите. Нет. Je ne suis pas de ceux qui disent prenez, recevez l'évangile. Иисус это не какой-то мелочь. Jésus, c'est pas une petite chose comme ça. Иисус это Господь. Jésus, c'est le Seigneur. Он все, мы не можем просто его, Il est tout. On ne peut pas juste, как просто нет. on ne peut Он pas le Господь. donner juste comme ça. C'est lui le Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Давайте будем молиться. Nous allons prier. Господь Иисус, благодарю Тебя. Seigneur Jésus, nous te Просто там, remercions. где ты стоишь, просто молись Богу. Là où tu es là, Открой prie свое seulement le сердце, Seigneur. просто начни с Ним говорить. Commence à parler avec lui. Просто говори с Ним, пока музыка Parle играет, avec потому что lui, гитара sers играет. de la musique. И они все. Просто говори с Ним, как ты Simplement, можешь. commence à parler avec lui comme tu peux. Аллилуйя, Господь Alléluia, Иисус. Seigneur. Аллилуйя, Господь Иисус. Alléluia, Seigneur Jésus. Благодарим Тебя, Господь Иисус, Nous te remercions, Seigneur Jésus, за Твое присутствие. de ta présence. Иисус Христос, Jésus-Christ, Ты страдал на кресте. et tu as souffert sur la croix. Ты страдал ради каждого из Tu as нас. souffert pour chacun d'entre nous. Ты страдал ради нашего искупления. Tu as souffert pour que nous soyons sauvés. Сегодня, Господи Божий, Aujourd'hui, Seigneur,
Мы хотим сказать спасибо тебе. Nous voulons te dire merci. Мы хотим сказать спасибо за жизнь. Nous voulons te dire merci pour la vie. Мы хотим сказать спасибо за дыхание. Nous voulons te dire merci pour le souffle de vie. Мы хотим сказать спасибо Nous voulons te dire merci за то, что однажды du fait qu'un jour, мы оставим эту землю. nous allons laisser cette terre. Мы оставим эту землю и все, что у нас есть, мы оставим это. Du fait qu'un jour, nous allons laisser tout ce que nous avons sur cette terre. И мы предстанем пред тобой. Et nous serons devant toi. Тогда En ce temps, и мы поймем, et nous comprendrons что мы сделали очень правильный выбор, et que nous avons fait un bon choix живя на земле. quand nous étions sur la terre. Благодарим Тебя, Господь Nous te Иисус, remercions, Seigneur Jésus, что Ты желаешь также на этой земле et que tu veux que sur cette terre, благословлять нашу жизнь, bénir notre vie, менять нас, nous changer, укреплять нас, nous rassembler dans la созидать нас. nous encourager. Иисус, спасибо Тебе. Jésus, merci. Я молюсь о Твоем присутствии, Je prie pour ta présence. о присутствии Духа Святого среди нас. Je prie pour la présence du Дух Saint-Esprit Святой, parmi nous. наполняй нас. Esprit Saint, remplis-nous. Дух Святой, наполняй каждого. Esprit Saint, remplis chacun d'entre Наполняй каждого. nous. Remplis chacun d'entre nous. Кто слаб, пусть получает укрепление Qui est прямо faible, qui сейчас. reçoit maintenant la Кто faiblesse. слаб в своем духе, пусть получает Qui укрепление. est faible dans son esprit, qui puisse recevoir la fermeté. О, Дух Святой, Ô Esprit Saint, наполняй нас. remplis-nous. Наполняй нас, Remplis-nous. наполняй. Наполняй нас, Дух Святой. Remplis-nous, Esprit Saint. Кто еще колеблется? Qui a encore des doutes, Кто в колебании находится? qui a encore des doutes, Утверди его. confirme-le. Утверди, Confirme-le. что жизнь с Богом Que la vie avec Dieu, – это самая надежная жизнь. c'est ce qui est de plus. Спасибо тебе, Господь. Merci, Seigneur Jésus. Кто имеет болезни, Господь? Et qui est malade, Мы провозглашаем Твое исцеление. nous déclarons que ta bonne santé vienne. Мы провозглашаем Твое исцеление во имя Иисуса Nous Христа. déclarons ta guérison au nom de Jésus-Christ. Исцеление, Guérison, исцеление, guérison, исцеление. guérison. Господь, у кого нету мира в сердце сейчас? Seigneur, celui qui n'a pas la paix dans son cœur en ce moment, У кого нету мира? celui qui n'a pas la paix dans son У cœur en ce кого moment, тревога сейчас? celui qui a des problèmes, qui pense, Мы молимся и мы просим Тебя, Господь. nous prions et nous te demandons Пусть мир Твой, et que ta paix, который превыше всякого ума, et qui est au-dessus de toute intelligence, Он вошел в их сердца и сохранил их. qu'il rentre dans leur cœur et qu'il les protège. Пусть мир Божий вселяется в сердцах людей. Que la paix du Seigneur rentre dans les cœurs des gens. Благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Поклоняемся Тебе. Nous t'adorons. Возвеличиваем Твое Nous имя. t'élevons, Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Amen. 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 Иисус Господь. Jésus est Seigneur. Дух Святой здесь. Le Saint-Esprit parmi nous. И сейчас мы будем участвовать в вечере. Et maintenant, nous allons reprendre la table du Seigneur. Свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал, но вы уверовали.